Автодром площадью 3,5 гектара предназначен для обучения подготовки специалистов военных водителей для вооруженных сил Украины, а также водителей для народного хозяйства Украины. Автодром э, оснащен площадкой для обучения э, легковых автомобилей, асфальтированной и всеми необходимыми элементами для подготовки водителей грузовых автомобилей э, класс э, ЗИЛ э, 130-131 и КАМАЗ. Поэтому так сказать, этот автодром позволяет провести также э, такие мероприятия, как и повышение квалификации бойцов МЧС, э, на данных площадках. Значит, мы рады сотрудничеству с э, службой МЧС и в дальнейшем готовы оказывать э, помощь и содействие э, для такой, скажем, развития инженерной практики вашей службы. Автомобили, подготовленные к зимнему периоду, то есть БТРы, МРы, в отличном состоянии, то есть, хочу сказать, практика проходит удачно, отличная техника в состоянии рабочем. На этих учениях я лично для себя приобрел практику, опыт вождения в экстремальных условиях, грязь, болото, подъемы, спуски. Техника исправная, проходимость высокая. Мои первые как бы, впечатления – ну, не ожидали, конечно, что будет так тяжеловато, но мы справляемся.